Вот, Вы, чтобы дядька там не стоял большой два на два, пришел и свободно прошел. И всегда. Пройти, и еще, дорогие граждане, мы вас, мы вас просим. Вот, э, знаете, у нас много проблем как раз в том, что мы не можем собраться. Да. Вот э, власть она пользуется нашей безграмотностью. Да. Это первое. Власть пользуется тем, что мы фактически без рук, без ног. Мы ничего не умеем делать. Мы не хотим баст... это не забастовка. Нет, мы просто пришли как сознательные граждане, воспользоваться своими законными правами. Понимаете? А когда они говорят это быдло, извините, и когда вот фраза вот эта вот она очень интересная и мне кажется ключевая сегодня в нашем обществе про рыбу. Кто слышал? Рыба гниет с головы? Рыба гниет с головы, все, наверное, слышали. Да, да. Так вот, эта фраза брошена в сознание людей профессионально, как эти рассказы про Кашпировского, помните, про Алана Чумака, когда Советский Союз разваливали. А приходили какие-то психологи, и людям рассказывали чушь про рабыню Изауру, про богатые тоже плачут. Так у меня вопрос. Какая рыба гниет с головы, кто знает? Ну почему никто не ответит мёртвая. на это, это же правильно, дохлая или мертвая? Если народ умер, сдох, то все, его уже в принципе нет. Поэтому давайте быть живыми, давайте быть яркими личностями. И каждый из нас имеет полное право на это. Потому что высшая ценность в нашем обществе это человек. То в Конституции написано 300.